нашего, с вашего позволения выражусь так, города, и футбола в нем все-таки действительно объединиться и найти возможность заложить ту, ту базу, которая позволит зарабатывать деньги и целенаправленно выстраивать ту стратегию развития, именно развития, а не существования. Вот это бы мне хотелось очень пожелать, и в скором будущем, увидеть и услышать, что это действительно зарождается и происходит. А что касается поздравления, конечно, мне хочется пожелать для вас и ваших семей крепкого здоровья, благополучия, мира, достатка, согласия, любви на нашей земле. И чтобы следующий год стал уже годом правда, отправной точки, то цивилизованное, европейское будущее. И кому, как ни Буковине, его первой встречать в Украине. Вот это мое поздравление для всех вас и близких. Спасибо. Я тоже хочу присоединиться к Грише, И, и верьте, мы делали все возможное, чтобы команда играла, чтобы команда развивалась много у нас получилось конечно много не получилось я считаю по тому результату мы могли показать результат лучше поэтому я прошу наверное прощения за наверное, за тот результат который мы показали вот. но мне не стыдно за нашу работу которую мы делали всей нашей командой действительно не стыдно потому что мы видим что выросли и прогрессируют на самом деле они. И я вам честно скажу, очень многих ребят уже приглашают другие команды. То есть и не факт, что они, конечно, останутся. Это тоже такое разочарование может для болельщиков. То, что мы покидаем команду, очень жаль на самом деле. И мы ну, такова жизнь. И... Мне очень жаль уходить из Буковины. Она мне многое дала большой опыт. И еще раз говорю, спасибо руководителям, спасибо болельщикам, спасибо всем тем людям, которые помогали нам в этом году. Вот. Иосиф и Весновили. Иосиф, Иосиф правда, маленький Париж, это стал моим домом. Поэтому большое вам спасибо, Иосиф, правда. Большое спасибо президенту, еще раз говорю, генеральному директору, спортивному директору. И хочу вам всем пожелать, чтобы Новый год был намного лучше. Банально, может, да, банальные слова. Чтобы намного был лучше и вашим семьям здоровья, деткам. Чтобы выросли хорошими людьми, счастьем, успехом. Вот. Всем вам, здесь присутствует, всем нашим болельщикам. С наступающими праздниками. Додавити не маю, що всіх з новим роком, щоб знаєте, є білі чорні полоси, щоб не було хто в тому Кажеться, що це було б, білі полоси, ще чорніше буде. Дай Боже, в нас навпаки було, так? що це в нас були чорні полоси, а білі полоси нас чекають в майбутнє. наступаючим новим роком думаємо, що надіємося що Напевно всі почують, почує влада, зміниться, щось поміняється в сільсьому році. Може так на протязі дуже багатьох років, що думає, що може щось поміняється, а воно щось поміняється. Не знаю, ну, важко. Ну дай Бог, що поміняється. Якби не надіялися, щось не робили, то, напевно, б звідси вже поїхали б. Ну, по крайній мірі, за себе Да. Так. так що наступаючим, все найкраще, вам здоров'я. Здоров'я, ми робимо. Саме головне.